Північ Криму фактично це перше місце, де відбудеться безпосереднє зіткнення сил оборони України з окупантами під час деокупації Криму. Чим слабшою буде система протиповітряної оборони над Кримом, та своєї тим ти, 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 відповідно більш ефективним та менш затратним буде український покорбавство. Якщо ми говоримо про Керч, то це в першу чергу, звичайно, Керченське місто. Керченське місто має бути зруйноване, і це не новина. По ньому вже працювали і ще будуть працювати. Там по штабу Чорноморського флоту прилітало, прилітало. Прилетить ще. Україна отримала шторм штормшил, яка не просто пробиває, а ще й може здійснювати враження заглиблених об'єктів. As it does this, the charge blows open the way for the penetrator. Міс дженкой для відповідно атак цієї залізничної інфраструктури і навіть самих ешелонів, які курсують там між Росією і Севастополем. То, коли вона буде знищена ця, ця система ППО на сході на заході, в центрі, тоді вже зможе працювати наша авіація. На, на, сука, побежал, Да, на, война. Сильно зрел, окна задребезжали. Я испугалась, думала сначала это дроны или что там. Пять вагонов опрокинулось, три просто сошли с рейса. Очередная, так сказать, э, атака э, бесплодных летательных аппаратов на город Севастополь. Ну, любимое время, около половины пятого. К сожалению, на этот раз э, результативная. нефтебаза была атакована. Вон вон полетел, да, вон. Ой, он там прямо соседи падают, что ли, да? Белть твой он прям рядом лупил. Ай-яй-яй, не в дом хоть попал, а? Это взрывы в разных частях Крыма за последние несколько месяцев. Они происходят все чаще. Почему именно в этих местах? Крым Реалии собрали интерактивную карту военных объектов и на ней мы расскажем о том, какие из них, по мнению украинских экспертов, особенно важны для армии России и как Россия за годы оккупации фактически превратила Крым в одну большую военную базу. Север Крыма наиболее приближенная к зоне боевых действий территория полуострова. Она в центре внимания и украинского и российского командования. Именно здесь российские войска вырыли и построили наибольшее количество фортификаций. Крыму фактично Перше місце, де відбудеться безпосереднє зіткнення сил оборони України з окупантами під час деокупації Криму, тому звичайно, це така велика точка напруги, до якої прикута увага, як українського командування, так і власне самих окупантів. Одним із самих військових об'єктів тут експерти називають авіабазу Джанкой. Найдалі на північ висунута авіабаза Дженкої. Вона слугує пунктом постійної дислокації 39-го вертолітного полку, І, але також це ну власне аеродром, який слугує теж таким певним нуппідпідльотним таким аеродромом для інших авіабаз з Криму, які діють на південному напрямку проти України. Цей вертолітний полк він власне оснащений ударними вертольотами К-52, знамениті російські алігатори. Нещодавно була новина про збиття одного з таких Мі-28, ну і такими транспортними, військовотранспортними, як Мі-35, Мі-8 АМТШ. Ну, звичайно, оскільки це таке важливе місце, то околиці Дженкоїв і сам Джанкоєв, там розташовані також і склади боєприпасів, пального інша логістика. Российские военные уже признали уничтожение 9 вертолетов, гибель 16 летчиков из полка. На мае 2023 года 39-й полк потерял 4 ударных вертолета К-52. Россия рекламировала их как неубиваемую, самую новую и эффективную машину в своем арсенале. Общий счет сбитых К-52 идет на десятки. Самые свежие данные по потерям в этом полку – капитан Александр Гачма, бортовой техник. Дата гибели – 20 апреля 2023 года. Согласно данным мемориала, в этот день был потерян вертолет К-52. В этот день К-52 разбился возле села Кирилловка Запорожской области. Если три первых аллигатора из Джанкуя были сбиты в СУ, то этот вовсе потерял управление и сам упал в море. Так искали тело пилота. На севере Крыма расположена и важная транспортная артерия железнодорожный узел Джанкой. Военные грузы из Керча в Севастополь везут, делая крюк. О прямой ветке через Белогорск российские чиновники говорили три года, но к 2020-му решили, что она экономически не обоснована. Так что военные грузы продолжают вести через Джанкой. Такая логістика, вона для Росії проблематична, оскільки е, вона е, ну, наближена дуже до фронтової лінії, відповідно, вона Досяжності до більшої кількості засобів ураження з боку України, так тобто відповідно це таке вузьке місце Дженкой для відповідно атак цієї залізничної інфраструктури і навіть самих ешелонів, які курсують там між Росією і Севастополем, і залізничний вузол. То тобто, все це воно є крім того, що законними цілями для сил оборони України для ударів, крім того, вони ще й. Є, ну, скажімо так, дуже важливими для, для зруйнування системи російського постачання. Вот на карті зафиксированы случаї взривів і пожарів, а також роботи противовоздушної оборони в Джанкої і окрестных селах. Вон там дым плохо видно. Дим, свер. І що? Например, это серия взрывов 20 марта 2023 года. Под контрольной России глава Крыма заявил, что один человек ранен, а обломки БПЛА повредили только дом и магазин. ГУР Минобороны Украины утверждает, что уничтожены ракеты «Калибр НК», которые перевозили по железной дороге. Проект независимых российских журналистов «Астра» заявил о повреждении локомотивного депо, здания охраны вокзала, товарно-материального и топливного складов. Установить полную картину произошедшего в условиях оккупации Крыма редакция не имеет возможности. В центре Крыма авиабаза «Гвардейская». Здесь базируется 37-й смешанный авиационный полк военно-космических сил в составе двух эскадрилей Су-24М и Су-25СМ по 12 машин. Тут же находится база горюче-смазочных материалов для самолетов. Есть также и свежие фортификации. Взрывы в районе авиабазы фиксировались неоднократно, непосредственно в середине августа 2022 года, а в марте 2023 как минимум трижды. Вот взрыв, который произошел 29 марта. You, как я вовремя на, начал снимать? Вискола то еще по глазам Симферополя, это гвардейская. Там так само засережена чимала кількость авиации, но и все до этого процесса Інфраструктурні об'єкти, які забезпечують безперебійну діяльність цього литович, зокрема комплекси протиповітряної оборони, які є пріоритетною цілею для української е е е, і авіації, і артилерії, і ракетників, і і безпілотних літальних апаратів, бо чим слабшою буде система протиповітряної оборони над Києвом, тим, відповідно більш ефективним та менш затратним буде український контроль В Симферополе на улице Каренина размещены штаб 22-го армейского корпуса и 224-й отдельный батальон управления 22-го армейского корпуса. В столице полуострова находятся еще и склады 758-го центра материально-технического обеспечения Черноморского флота. Логистически важный объект – железная дорога. Далее, еще мы думаем по мате, то зависит, что это залезничный вузел. Симферополь. Адже там находится и вот соответственно, маршруты, которые рушают в бок главной базы флота Российской Федерации до Севастополя, там находится потужный центр по паверномастерных материалов на предельный захват это основной станция в самом месте. Незалежничные перевозки есть ключевой возможностью для обеспечения всех поточных потреб российской оккупационной армии в, в Крыму и Севастополе. На максимуме залезничные эшелоны можно за раз перевозить 5 тысяч тонн вантажу. До прикладу, звичайна даже навіть э, великої потужності проможна передати зараз близько 30, 30 тонн вантажу. Тобто 5 тысяч і 30 тонн не співставні в э, позиції. За Симферополем по пути на юг в поселке Перевальная находится военная база, где располагается 126-я отдельная бригада береговой обороны и 8-й отдельный артиллерийский полк, сформированный после оккупации Крыма. До 2017 года военный городок был перестроен. Возведены новые здания, штаб, казармы, общежития, новый парк для военной техники. Воинская часть, получившая боевое знамя всего 8 месяцев назад, изменилась до неузнаваемости. С декабря 2014 на территории части с нуля построено 5 современных жилых корпусов на полторы тысячи военнослужащих. В районе военного городка тоже периодически раздаются взрывы. 17 марта 2023 года местные жители сообщили о взрыве в районе базы, но последствия неизвестны. Неподалеку от военного городка полигон Ангарский. Там тренируются не только военные из этих подразделений, но и ЧВК «Вагнер». В другом направлении от крымской столицы в сторону Севастополя в Бахчисарайском районе спрятаны инженерные склады техники и имущество 758-го Центра материально-технического обеспечения Черноморского флота. Севастополь – наиболее плотно насыщенный военными объектами регион. Здесь российские военные создали новые подразделения, заняли территории украинских воинских частей, вели в действие законсервированные объекты Украины или еще Советским Союзом. Так, в Сухарной Балке в 2019 году ввели в эксплуатацию и начали использовать подземное хранилище ГСМ, построенное в 70-х годах 20 -го века. В четырех нефтяных резервуарах высотой в 32 метра ГСМ для кораблей, авиации, береговых частей Черноморского флота провели ремонт железобетонных оснований, установили системы антикоррозийной защиты. Стенки резервуаров для ГСМ были обшиты новым листовым металлом. В ведомстве отметили, что в резервуары склада свободно поместится содержимое более чем семи железнодорожных эшелонов. Это не единственная нефтебаза в Севастополе, снабжающая войска. Вот на карте военных объектов собраны и другие хранилища. 29 апреля этого года беспилотники атаковали нефтеперевалочный портовый терминал, обеспечивающий российский флот. Общий объем, который вмещает этот терминал, составляет 135 тысяч кубических метров. Эта атака стала предметом для шуток от ВСУ. Собака любит мясо. Ворона? Любить сир. А я люблю бавовну з доставкою на крик. Бавовна на казачці. Це була очевидна, її... рано чи пізно, юктор сан мав би вибухнути. Не тільки тому, що е, він живить в половину Чорноморського флоту. А еще и такой добрячий удар по Вахитову и всей ФСБшной банде, яка того кормится. Много военных объектов Россия в Севастополе обновила и отремонтировала. Второй дивизион советского ракетного берегового комплекса «Утес» в Байдарском заказнике был законсервирован украинскими военными. В 2016 году его ввели в состав береговой обороны Черноморского флота. Рядом с комплексом – воинская часть по его обслуживанию. Сам комплекс после оккупации вели в состав 15-й отдельной береговой ракетной бригады Черноморского флота России. Кроме «Утеса», бригада оснащена комплексами «Бал» и «Бастион», переброшенными в Крым из Дагестана. В Севастополе российская бригада заняла территорию 37-го полка связи военно-морских сил Украины. До полномасштабного вторжения тут устраивали дни открытых дверей, показывали технику. Это комплекс «Бал». Таких у бригады 4. Преимущество данного вооружения является то, что, во-первых, количество ракет, у них их 8, не у каждого такого есть. И второе преимущество – это то, что ракета летит бреющим полетом над уровнем моря 5 метров в расстоянии. То есть ее невозможно сбить. В Севастополе расположены два военных аэродрома – Бельбек и Кача. Часто фиксируют взрывы и работу ПВО возле авиабазы Бельбек, реже – возле аэродрома в Кача. Про Качу не забули, Качу просто тримають на десерт. Качу тримають на десерт і жоден льотчик не може не пояснив там, що ми ж безпосередньо участі в нальотах на Україну не брали. Ми тільки забезпечуємо безпеку тих кораблів ударних, які кидають ракети на Україну. Ви забезпечуєте безпеку, получите небезпеку. Кача будет, вода свой сейчас чекает. Похоже, что вертолеты и скачи уже используют в боях. В июне Россия переместила 20 вертолетов в оккупированный Бердянск, в том числе 13 вертолетов К-29. По мнению осинт аналитиков Defense Express, эти машины относятся к 318-му смешанному авиаполку морской авиации Черноморского флота из Качи. К-29 – это редкий десантно-штурмовой вертолет морской авиации. О них речь пошла впервые с момента полномасштабного вторжения. Ранее, как отмечали сами российские военные, был лишь один кратковременный эпизод боевого применения К-29 за всю его историю в 2001 году во время войны в Чечне. Объектом атак беспилотников уже неоднократно был штаб Черноморского флота. Експерти називають важним об'єктом і запасною командний пункт Чорноморського флоту Росії, Находится в Верхнесадовом. Это захваченный Россией захвачений командный центр командний центр сил Украины. України. штабу Чорноморського флоту прилітало, прилітало, прилетить ще. А коли прилітає по штабу Чорноморського флоту, вони всі пітляють э, у Верхнесадове на ЗКП. Воно що збереже? Можливо, воно до певного часу могло їх зберегти. От, недаром там вони і поставили, і підігнали ЗРК ці трьохсотки чекають, але Україна отримала штормше, яка не просто пробиває, а ще й може здійснювати враження заглиблених об'єктів. Наряду с командными пунктами важны и базы разведчиков. На карте, опубликованной на сайте Радио Свобода и Крым Реалии, можно увидеть, где они находятся. Вот тут, на хуторе Лукомский, базируется третий морской радиоотряд особого назначения Черноморского флота и 519-й отдельный дивизион разведывательных кораблей. В состав дивизиона входят средние разведывательные корабли Иван Хурс, Приазовье, Экватор, Кельдин. В конце мая Иван Хурс был атакован беспилотниками в Черном море. 11 июня Минобороны России заявила об атаке на корабль при Азове. А корабль Иван Хурс, по мнению украинских экспертов, получил некоторые повреждения, хотя российские военные это отрицают. Экватор гораздо ранее пострадал во время боевых действий на Змеином. Третий развит загиб. Есть такие э, на... Хуторі Лукомського прилетіли там один раз тільки поки що, але прилетить туди, от, очевидно, ще неодноразово, тому що ці хлопці, які вважають себе такими білими пальтами, вони насправді є дуже небезпечними, дуже шкідливими ворогами. На їхніх е, руках крові можливо більше, ніж у тих самих льотчиків-артилерістів, які е, стріляють безпосередньо з України. На востоке Крыма главный логистический узел Керченский мост. Здесь постоянно функционирует перемещение техники и военных грузов. Если мы говорим про Керч, то это в первую очередь, конечно, Керченский мост. Керченский мост, должен быть уничтожен. это не новина. По нему уже работали и еще будут работать. Ну, кроме него, я еще зазначу портовую инфраструктуру, в частности, инфраструктуру переправы для паромов, бажано с самими паромами. Щоб максимально ускладнити росіянам е, постачання цього ізольованого групування на півострові. Крім того, е, е, ну, майже в самій Херчі, там на 9-му кілометрі здається, розташовані позиції С-400 е, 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 3 зенітно ракетного полку, і м, буквально в одному комплексі з ними фактично це там знаходяться ще. Радіолокаційні системи, тобто, ми маємо розруйнувати систему очей і ракет протиповітряних, які там базуються. После оккупации в Крыму появились подразделения воздушно-десантных войск, которых там ранее не было. Место базирования – город Феодосия, бывшая территория первого отдельного батальона морских пехотинцев военно-морских сил Украины. В 2017 году Россия создала отдельный 171-й десантно-штурмовой батальон 7-й горно-десантно-штурмовой дивизии ВДВ. Я поздравляю личный состав 171-го отдельного десантно-штурмового батальона с этим событием. Этот день считается днем образования воинской части. В 2021 году на эту же базу из российского Камышина передислоцировали 56-й десантно-штурмовой полк. Обещали построить новые казармы, но все еще не закончили. По данным ВСУ, многих расследователей и экс-десантника 56-го ДШП Павла Филатьева, 56-й полк вторгался в Херсонскую область территории Крыма вел бои в Херсонской и Николаевской областях. Именно шеврон десантника 56-го ДШП было поздно на кадрах отправки российскими военными награбленного почтой из Мозыря в Беларуси. В Восточном Крыму также расположены аэродромы и целая сеть полигонов зокрема, військового точки неподалік від Феодосії, відповідні об'єкти на территории полігонів Чада та Апок. Там россияне зараз ці території використовують в якості навчально-тренувальних центрів для підготовки силових засобів, які згодом будуть брати участь в боевых действиях. Військове точки Кіровське так само використовується, в том числе за деякими оцінками, как база, де росіяни спільно з представниками Ирана Ісламської республіки, Парвоє підготовку операторів, пілотів у дронів, камінках, типу Шахе 136 чи Шахет-139. ФЕДОСі я не назву ніяких е об'єктів, окрім так, так, так само третього зеніти ракетного полку і е радіолокаційні станції. Вони напівуди від міста розпарташ на висоті, їх видно, їх не важко буде знищити. І якщо вони будуть вражені, то далі можна буде наносити враження вже по іншим менш важливим об'єктам. Воєнний аеродром на западі Крыма в Новофедоровке хорошо известен после взрыва 9 августа 2022 года. Йо, Мамуль, Мамулечка, давай надо сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо. И потом, ]eland. что надо, да, надо ехать. Нет, это какой-то трэш. Не бойтесь. это гриб. это гриб Бля, надеюсь, это последняя. На авиабазе Саки с 2014 года базируется 43-й отдельный морской штурмовой авиаполк Черноморского флота, на вооружении которого стоят бомбардировщики СУ-24 и истребители СУ-30. 9 августа 2022 года по данным ВСУ там было уничтожено 9 самолетов Российской Федерации. Но еще большую важность по мнению экспертов на западе Крыма представляют системы ПВО и зенитно-ракетные комплексы. По і радіолокаційні об'єкти розташовані на Тарханпуті і під Євпаторією цілі комплекси радіолокації, і є там об'єкти з вільно-ракетної батареї стоять 12-го з інтерракетного ось, ось те, що має бути знищено в першу чергу. Количество взрывов в Крыму увеличивается. Больше, чем за год полномасштабной войны, было около 50 разных инцидентов, о которых сообщалась информация в открытых источниках. Все эти случаи вы можете посмотреть на карте военных объектов, которую собрали журналисты Крым Реалии. Но не все взрывы приводили к каким-либо повреждениям военных объектов России. Они далеко не всегда достигают цели. А это означает, что российская ППО работает. Тому я ж кажу, в першу чергу має бути подавлена ППО. Звичайно, коли я казав про удари по цим об'єктам, то я казав в першу чергу про штормшадок як найбільш ефективну зброю. Коли вона буде знищена, ця, ця система ППО на сході, на заході, в центрі, тоді вже зможе працювати наша авіація. Тоді це буде робота не лише Shadow, це буде робота значної кількості інших засобів ураження. Перемещение ПВО в Крыму постоянно отслеживается и при помощи открытых источников, например, фото в соцсетях. Журналисты Крым Реалии и Схемы находили их при помощи спутниковых снимков. Крымчане передают информацию и группе АТЭШ, называющей себя партизанским движением. Недавно появились фото и видео ПВО в Симферопольском районе и данные о смене локации возле села Молочные у Евпатории. Игорь Токарь, Алексей Дорогань для Крым Реалии.